Ну, мы уже проснулись часа 2 назад. Сейчас где-то часа, ну, начало 9, наверное, да? Сколько времени? Пол-9, а мы встали, 6 еще не было. Попытались что-то поймать, закинули донки, но вообще поклевок не было. Трава, грязь. Кстати, народу очень много с этой стороны. О, видели, да? Подъехала. И с той стороны, где мы вчера ловили, там тоже сейчас люди сидят. Вот. Ну что, мы позавтракали. И сейчас немножко обустраиваем быт. Колем дровишки. Готовимся потом к обеду. Сожгли кое-какой мусор. Что не сожгем, соответственно, заберем. А что, баллончик пустой, что ли? А что, не кинули? Так он же пробитый уже. И чё? Кто? Вот. Кстати, раскладушку мою разорвали. В смысле разорвали? Лопнул она прям пополам. Старенькая. Не выдержал напруги. Вот. Ну, как-то вот так. Пойдемте в гости. Соседи он что-то поймали вроде. Да. Ты задолбал, закрой дверь. Вы видите, он даже ногой пытается дверь закрыть. Вот. Вы видите? Вот посмотрите на его лицо. Мы, значит, там рубим, колем дрова, готовимся, чтобы к обеду. Все, а он спит. Вот. Вон он там, да. Ладно. Соседи что-то поймали. Сань, они что-то поймали. Так, ладненько, смотрим, что будет дальше у нас происходить. Вот некуда дурь девать вот ему. Видали? Повезло. Это когда с похмелья вот эти физические нагрузки нужны очень. С другой стороны руби лучше. Да бросьте его так сожгем. Да с другой стороны коли. По сучку не пойдешь. Видали, как на камеру уже одной рукой уже фигачит. Там лежит. Решил накормить, а то изголодали все. Органит, лучок пережаривать, там у нас помидорка, чесночок. Кореец проснулся, короче. Ага, он уже кореец. Ну что, обед. Он с утра был узбеком, вечером он русский, а сейчас кореец.
Так, а как убавить здесь вес? Можно? Давай, убавляй. Это крышка. Крышка. Очень надо. Так, нехай стоит. Бумажку вот. Ага, все. Thank you very much. Могу сказать с уверенностью 100%, что он ни хера не поймал. Ну, точно. Бля, поймал. Ох ты! А что, клевало? Ты, все мы космонавты. Все, поперло. Дядя Костя проснулся, правильно? Она и поперла. Без дяди Кости ни хрена Это что, туда, может, мы пожарим сегодня, может? Погодка реально мне ушей доверили. Нормально будет погодка. Да я не в этом плане шу... Тебя... Ой, А, пишет? Да. Так. Ай! Тихо! Ай! Ай, блядь! Такой вкуснятину нам сделал сегодняшний кореец. Видите? Я не кореец, я узбек. Потом стану русским. Короче, это так. Короче, ребятушки, всем приятного аппетита. Мы кушать. У нас последний день. О, а тут у нас, конечно, беда. Сейчас скоро домой буду собираться. Сейчас покушаем. Сегодня рыбки половили немножко. Ну и с утра. Константин, вы контролируете? О! Я не знаю. А где твоя заначка была? О! Палатки. Палатки? Шатре. Да? Да? Вот это ты заначил. Не серьезно, что ли? Да. Я ее сразу спалил. Все. Это заначка. Заначку выпил. Это она и была. А где пиво мое? У него спрашивай. А еще осталось? Вон, сзади там в шатре с левой стороны. Ты же только что туда залазил, блин, брал ту шелк. Неужели ты не видел? К сожалению, рыбалку. Чего? Ага. Давай в онлайн режиме.
Будешь есть? Да. А? Да. Поем Ты? чуток. Да. Ты меня спрашиваешь? Я говорю, чуток поем. Я себе. Хрен я вам дам. Я тут готов. Чё? Ушла рыба? Хороший? Короче. Оп. Он уже домой собрался. Ты зачем там это? Во сколько? Надо его переделать. Я не знаю, что с ним делать. Если он переделаешь его, мы домой не уедем. Пойдем, все приготовим. Дорогая, ты видишь, да? Я хотел приехать домой трезвым. Я виноват. Наш завтрак. Вкуснятина. Серег, что-то головка прилетела. Пошла душа в рай, блядь. За чё? А там бензин есть, что, Сань? Ты бы сначала с подсосом. Не извелась. И все, вот раз дернет и все. А парш на месте, блин.
Она где-то тут примерно здесь и есть граница. Ой, блядь. Серег, поможешь? Да. Что, есть? Объебал. Ушел, да? А ты видишь, он с нами даже не разговаривал. Ага. Ебать, он в воду уже улетел, нахуй. Прям в последний момент поймал, нахуй. Как его нахуй подавил? Ебать, вот так вот, нахуй. Еще, я хорошо сюда шел, оттуда, нахуй. Прям еще Ты как ж так-то? Тихо, не торопись. Отлично. Заманьячил я его. Ох, вот это он прям подсекся, слушай-ка. Нормально. Давай его взвесим. Ну, тут... На, подержи, Сань. Бля, здоровый. Да? Полкилошный где-то. Да тихо ты, ем. Блядь, ты чё, мой лещ сейчас чуть не ушел, блядь. На. Ты... Эта рыба уже никуда не уйдет твоя. Она там, бля, подсеклась прям. Ай-яй-яй. А чем ее выковырить теперь? Руками. Подожди. Во, вот тоже хотел такую штуку. Давай. Цепляй. Мне кажется, килограмм. Нет, тут нету. Грамм 800. Сломал? Согнул, бля. Ну, прекрасно. Моя Бля. Зубами. рыбка. А у меня сейчас, кстати. Почти. Маленький. Грамм 500. Вот. Маленький. Маленькой. Гарный, Лешенька. Ну как она, паук называться Люлька, что ли? И косынку. не косынка. Я, короче, кидаешь, он раскрывает, и падает, блядь. Понял, сейчас рекламируют нам, чтобы в интернете. Там, блядь, на метр 2,5 такая. Она хорошая, да. Тип намет. Все там, да? Ну там есть так место свободное. Я там ловил, блядь. Я возьму на всякий. Ага, пусто. Что такое, нахуй? Ебать, я шуточку загнул. Что ж такое было?
ощущение, что все на месте. Ага, Бугенчик все-таки. все-таки ушел. В дальнее плавание, блин. Пойду еще один принесу. Все. На этом наша ежегодная поездка заканчивается. Поехали мы домой. Он нас ждет или что? Так хуёво. Еще и рыб не ловится. Я больше на рыбалку не поеду.